Выведене помещение стремневского. Да. 네, да. Давайте <різвиска> я вам прочитаю, щоб вы ничего не добили. Но ну, роз'ясненно прав, зокрема, статті 63 Конституції, статті 251 Не складено протокол затримання на місці. Застосовувалась фізична сила, я щось пропустив. 268 стаття тоже не роз'яснена, да? Сейчас <laughs> Да, потому что Моя ты могла... Же, электричка уже пришла. Мы тебе посоветуем. Выводили с применением... Ну, грубой физической да. силы. Ну, а, и провели доставлю в город, где у вас сюда. Примусово. И как, Примусово. Да. Примусово, да? Да. Помимо моей изгоды. Примусово, Примусово

Это, это, постановление выписывается или протокол? Не понять. Но дело в том, что если это постановление, то должны еще ознакомиться рядом, назначить время, дату. Не, подсказывайте, я говорю. блин. А, ты выпишешь. запиши все. Состав Составь протокол, и мы развернули свою Там составляется протокол с задержания на 300%, я уверен. А постановление, то все будет потом. Быстро как я не знаю кто. А потом же, вот что вы наснимали кучу материалов, а потом вот так стоите, общаетесь, а потом шики ваш материал и развалился. Ну это ну, все. У меня таких материалов, у меня последние там, все камеры, потом расскажу без камеры. Вот. Хорошо. Ну, хорошо. Мои клиенты не захотели писать, а, можно было бы написать, и действительно была эта бомба. Вот у меня на видео есть, мы все Просто, там, я уже раз. просто мы я переживаем, чтобы... Ну ладно. Нет, тут не просто там Днепровская приезжает. Мы Днепровскую по 130-го все выиграли. И пару судов так выиграли. Поэтому мне все равно. Все не оборотни для меня. Все все. Майже Когда все. Случается, мы бежим туда, мы бежим сюда, все. А, Честно сказать, разрешите оружие, я буду никуда не бежать. Да я нет. в этом уверен. Я знаю больше. Суррогат по городу распространяют они и прикрывают они. Наркоту по городу распространяют они и прикрывают они. Дальше о чем мы говорим? Дайте <laughs> доказательства, ну Ну я знаю, что все полетят. Сейчас <laughs> он Тихон будет точку это фиксировать, взять ее <laughs> на 40. Так, ты давай не раскрывай наше. Мы же работаем вместо полиции, правильно? Полиция задержит опасных злостных преступников. <laughs> а как бабушек на рынке туда гоняли. Да -да -да. Так и все сейчас. Злостные опасные преступники. По 160. Сарбузников <laughs> да, дань собирают. Да, сарбузников дань, точно. На пиромайке. Тоже нужно было, чтобы Конечно. А -а -а. Зачем а -а -а. арбузами травмы? -а -а. а? Саид, зачем а -а -а. стрелял, да? Ты что, такая сеть не накрытая. Где вы На два ролика порежь. Но тут уже 26, 26 минут идет. Что ты мог загинать? Да, да. На два ролика. Ну, Катюха, твой мы будем где-то через неделю две публиковать. У нас там столько материалов. Я буду хорошо получилось. Это красивая женщина. зарегистрированы по тому же адресу. Слышишь, согласно статьи закона национальной полиции, при э, задействовании мер... Э, прийти, например, ну, типа этого, они должны сообщить прокуратуру, прокурору, что было задействовано. Не Контактный телефон ваш. 066? Они Нужно сообщить прокурору, что они задействовали силу в отношении 162? гражданина. 500, 532? Надо ну, взять, у меня просто 70, валяется, в машине. прочитать. Это, 70, памятник. 77. Давно я не ссылался на него. ну это уже пипец. Если уже на журналистов нападают, Джори про людей. Так если простой человек, не журналист, Ой, просто пришел, строго, его побили, ну, его надо да. ударил, застрелил его и похоронил. Наплатил похороны. — вы не идете про глупых машинистов? — Да, да, Знаешь? да. — Да что вы и, шо, шо, раньше? — С этим ничего. Да.

Я ничего остального. вспоминаю. Куповская. Так у тебя же есть удостоверение журналиста. Так у меня же документы есть. Я с тобой нормальный любой человек, что с документами по городу ходит. Да. Я хожу. Да? У меня журналистка с, с собой. У меня всегда журналистка. У тебя же тоже журналистка есть. Ну, еще. Понял, журналиста задержали за то, что она там как надавала какие-то услуги. Ну, услуги да. уже ужасно звучит. Ну, так же ж написали. Смотри, вот там еще накасают еще. Вы спрашиваете, вам посоветую по закону, если нужно, по статьям. турбуется. Из Днепропетровска за турбуется. Что там да як вам потребно адвоката, я говорю, не треба. Не треба. Извините, вы составляете или вы телефон играетесь? люди ждут, он сидит в телефоне, дайте с ним как на телефон играется. Класс. Люди ждут, он в телефон он играется, законы шукает. То сидит адвокат, спросите у адвоката, если надо. вы

Понял, тебя арестовать, а ты сидишь, считаешь сейчас? Да, в Angry Birds да, играю. Что это Что прислал? Не знаю. Посвечение просто. Слышь, надо перескот настроить, ну, чтобы просто онлайн трансляцию сделать. открыли группу, гаишники. И там все отписываются. Где они стоят, короче, все там. У меня материал лежит, группе. мне нужно до начальника попасть. Но материал лежит офигительно по поводу этого незаконной. Он у меня уже сколько? Не держит. А что а, а с нашими этим заявок. заявок. мы сейчас разберемся, он там стоит, а по поводу этого материала мне нужно его показать. Я его даже не публиковал еще. Там материал вот такой, сейчас мы его монтирую, бомба. У меня в блин, такие вежливые, здоровые приклады. Аж срачки, да? Тоже показали протокол. Так, тратит стоять телефон. Слышишь? Как раз я стоял, я я не понял, я говорю, что они армянку составляют, я говорю, как, рыбищеварение, я говорю, только человек отъехал, я говорю, да, ну, я говорю, это, я говорю, чем докажешь, я говорю, а вот протокол. Слышишь, как у меня говорит, 252-я, я говорю, внутренние я говорю, доказательства, говорит, ну типа, я это не доказы, но вдруг не переконал, я говорю, ты что, чтобы это не должны быть доказы. Говорит, ну я, ж видел. Ну, я говорю, же видел. Он говорит, тоже Это же самое. Ну, же самое Сразу. С... С... Да, С... у меня тут, чтобы этот был. У меня тут все законы я хотел посмотреть? А настроит этот, Google этот, шикарно работает. Что это Поисковик? Да. Так у меня все кодекса кодексы, все 22. Нет, так он сразу тебе находит по этому. А у меня все 22 закона, я, у меня уже отметки там все стоят. Не то, что мне нужно. Так то же самое, находишь все по этому.

Ну, блогер, да? Блогер. Конечно, блогер. Самое лучшее блогер. Mm -hmm. Mm -hmm. Хорошо. Просто бы вы сам рассказали. Что, вы здесь нет? Браво, Я бы вам все сам рассказал. Про что? Любую информацию, которая вам нужна, я вам сам бы все рассказал. Пустого ничего. Я закрою его ушка ноги. Зачем вы это рассказали? Чья у вас заявы так лопотанию? Что это такое? По поводу чего? Ну, по поводу протоколов, обмен материала в целом. Мы ну, еще что-то делаем. Ну, ладно, вы, ладно. Да, 30 тысяч. Я думаю, Да, 30 тысяч взял себе Да, Потому что не хватает. Вот такие ситуации. Может, да. он просудится? Ну, да? Будем звонить. Телефон. Пускай будет. Нет, ну, полностью зайти по закону. Еще что-то что? а? Сколько? За сколько? На Ну, нет, это мало. Я все на 10 тысяч взяла, а там на три зарядки телефона на стопроцентное. А я на 30 тысяч взяла, самое мощное. А ты вы на четыре тысячи на сколько на половиной. А, нормально. А только сам телефон. Конечно, тяжело, что тяжело. Конечно, чужого. Да, закон охлась. Ну, вот это эфирный сегодня. Так у него там 6000 батарея. Ну они сейчас мощные все, тут все сильнее. Ну, час на Протокол затриманий. Я вам роз'ясняю ваші права відповідно до статті 68 КУПА. Ви слухаєте? Да, Як особи, що притягаються до адміністративної відповідальності, відповідно до цієї статті ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо володіти мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, У час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне і сповіщення про місце і час розгляду справи, якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справа при розгляді справ про адміністративне правопорушення, передбачені частиною. Першої статті 44, статтями 51, 146, 160, 172 зі значком 4, 172 зі значком 4, по 172 зі значком 9, 173, 173.